Итак, ребята, продолжаем веселиться, а может быть грустить. Вы можете плакать, если вам хочется. Я не запрещаю. Этот стол все равно я хотел бы выкинуть. И это все тоже. Возможно, это все мое воображение, просто какая разница. Катись, но все пропадом. Не забывайте про подписки, лайки, репост ВКонтакте. Это кто? Женщина? Это точно женщина. Мой господин. Похож на родственников, кстати говоря, если присмотреться. Кармила. This must be a dream. Это должен быть сон. And if you were never to wake again, и если бы вам никогда не нужно было просыпаться, это имело бы значение? Я уничтожил тебя очень давно. But that wasn't you. Но это был не ты. All those years ago. Все то время. Тогда. I am yours now. Я теперь твоя. Делай со мной все, что пожелаешь. Теперь я внутри тебя, и твоя слабость станет моей силой. Сучка. Ты никогда отсюда не уйдешь, мой принц. Что же она со мной сделала? У меня здоровье стало фиолетовым. Так, Кармила загрязнила мою кровь. Сила этого загрязнения будет расти, как только я буду получать урон. Если я умру, она меня полностью поглотит. Побили, вроде. Ну и теперь что? А ты кто? Мари. Мари? Габриэль.
Габриэль. You real? Ты в порядке? Just a dream. То есть ты реальная? Или я просто мечтаю о тебе? Я здесь. Я не мечтаю, мне все это просто снится. What power is behind this? Что за сила стоит за всем этим? You're standing here. Ты стоишь здесь, как будто тысячу лет назад прошли с последнего раза, когда я тебя видел. И наш сын спрятан глубоко внутри тебя. Я должна была забрать его от тебя, Габриэль. Они знали. Они мне сказали, чем ты станешь. У меня выбора не было. Они тебе не сказали, что я тебя убил. Они не говорили, что случилось с нашим ребенком. Нет. Они говорили, что кровь будет сражаться против крови. Вечность. Ты. Тебя обманули, Мари. Скажи мне, это Божья награда для верных и дебилов? Ты не дебил, Габриэль. Я не Габриэль больше, женщина. Я дракон. Дракул. Я принц тьмы. Я и есть и буду навсегда. Буду против него. Это мое отмщение. Я знаю, кто ты такой. And I know you want this to be over. Я знаю, что ты хочешь, чтобы все это кончилось. But this suffering had Но эти страдания должны были произойти. And it will come to an end soon, my love. И скоро все кончится, любовь моя. I have been sent back to help. И меня послали обратно, чтобы помочь тебе. You cannot help me. Ты не можешь мне помочь. You're not here. Тебя здесь нет. You're not real. Ты не настоящая. I am as real as the blood of that witch that is poisoning you as we speak. Я настолько же настоящая, как кровь той ведьмы, которая отравляет тебя, пока мы говорим. Этот замок и его обитатели боятся, что ты уйдешь отсюда навсегда. Твоя сила поддерживает в них жизнь. Я знаю. Это место было моим домом многие века. Now. А теперь все, что я хочу сделать, это лишь сбежать. Видел нашего сына здесь. Это не место для мальчика. И для тебя это тоже не место, Габриэль. Никогда не было. Пришло время тебе уйти. Время вернуться к нам. К своей семье. Now you must drink my blood. Теперь ты должен испить моей крови. It will help fight Carmilla. Она поможет драться, противиться проклятию Кармилы. Remember, помни, I am always with я you. Всегда с тобой. Трагично, что тут можно сказать. Тебе без фонаря не видно? You're not going anywhere, ты никуда не уйдешь, prince. Мой принц.
Будем в прятки играть? Заведем бизнес. I'm coming to get you. Я иду, чтобы найти тебя. Where are you? Где ты? My prince. Мой принц. Так, я думаю, мы уже можем что-то прикупить. 1200. Да, нам еще не по карману. Тысячи как-то дорого, ладно, будем экономить. Черт, она идет сюда. I can't see you, я не могу тебя видеть. Но знаю, что ты здесь. Поймал. Нужно упрятаться с другой полкой. Выпью твою кровь, ты так, не отравленная. I'm back. Я вернулась. All right. I've run out of patience. Хорошо. Мне надоело. Я чую тебя. Don't think you've defeated me, my prince. Не думай, что победил меня, мой принц. Мне так нравится перемещаться так быстрее. Нужен четвертый, и мы сможем использовать зеркало. А, новый скилл можно купить, да, это очень круто. 1200, я видел пару скиллов, но где именно, не припомню.
Да. Плюс один скилл. Тебе надо копить. Смотрите, как красиво. Какой антураж. Какой интерьер. Любовь моя. Я думал, никогда тебя больше не увижу. Теперь испей меня снова. Кровь ведьмы сильна. Закрой свои глаза. Нет, Габриэль. Это бесполезно. Он знает твои трюки. Только моя кровь поможет разобраться с заклинанием. Какая жизнь, считаешь? Выбери меня. Я твоя женщина. Я твоя. Следуй пути сердца. Не слыши ее, Габриэль. She's trying to make you doubt me. Ignore her. Она пытается заставить тебя сомневаться во мне. You know the truth. Внутри ты знаешь правду. You must choose. Ты должен выбрать. You know me, Gabriel. Ты знаешь меня, Габриэль. She is trying to trick you. Она пытается обмануть тебя. I have faith in you. Я в тебя верю. You must choose. Все, я выбираю ее. No! Нет, мой принц, нет! Ха, я правильно выбрал. What a disappointment you are. Как же ты меня расстраиваешь. You. Ты. Bad choice. Плохой выбор. Теперь ты будешь моим. Give yourself over to me, my отдайся мне, мой принц. Your heart beats for me. I know it. Мое сердце, твое сердце бьется ради меня, я знаю. Неизбежно, любовь, а ты будешь моей. Давай уже, дерись со мной, выйди из своего чертового круга. Что-то выходимся, я мне дал тебя достаточно. Give yourself.
Come to me, servants! Идите ко мне, слуги! А, блин, его можно пробить. Сдался. Не, они не дают его бить. Your heart beats for me. Твое сердце бьется ради меня, я знаю. My love, you will be mine. Give yourself over to me, my queen. Все, но это не дает мне очки из них выйти. Inevitable, my love. You will be mine. Так, надо становиться живым. Come to me, servants! Не выйдет, потому что, блин, реально сложно. Черт возьми! Она меня смогла бы добить. Что теперь? Как я понимаю, стал ее слугой. Да, спасибо, я знаю, что делать, что мне нужна магия хаоса, я это уже понял. Вторая попытка, ребята. Кармела lives in my dreams and turns them into a nightmare. Кармела живет в моих снах и превращает их в ночной кошмар. Попробуем в следующей части.